Матч БК Києва з став примітним тим, що у складі обох команд грали шість баскетболістів з дубля БК «Київ» 2006 року, який тоді став переможцем вищої ліги. Ту команду по всій Україні збирав Віталій Лебединцев. Що зараз він думає про своїх колишніх підопічних? У мене є така система. Мені вона посідень працює. Мені дають пас. дитячі тренера, я приїжджаю, смотрю, є можливість. Я ніколи не лінився. Я не лінююсь. по Помогу в районі 19-18 чоловік, які сьогодні играють в різних клубах, включаючи в БК Києві. именно подготовленные люди, которые бы какие, начинали с резерва. Я его забирал сюда, это была такая месяца 8, такая подготовка, там с тренером, со школы, там их не отпускали, там с родителями я несколько раз встречался, и в Николаеве, и сюда приезжал. Но это была такая, потому что я его забирал, ему, было, ему еще год в школе учиться надо было. Ему было 16 лет. Вот Липовый, он, целый ряд еще приходили в 15, 14, 16, не, 15, 16, 17, Лукашов. Тищенко, ты сюда когда приходил, сколько лет тебе было? Потом после школы. у Руслана есть, соответственно, куча недостатков. Единственное, что, мне кажется, что когда его недостатки хотят превратить в достатки, оно получается проблемой и для него, и для команды. А вот если он чисто используется там, где он умеет, он грозное оружие. Особенно это, естественно, в нападении было. Он не сильно выделялся в дубле. Присутствовали, он, я бы не сказал, что он обладал такими смелыми качествами смелого человека, игрока. Может быть, даже мандраж периодически был. Но если взять за основу прогресс, авансированный многим и ему, то он, наверное, один где-то там, кто больше всего добился. Лукашоу, я могу одну вещь сказать. Когда-то его тренер Ирина Насеткина мне звонила и говорила и при встрече, ты его никогда не будь первым номером, потому что это не первый номер. А плюс у него, он, он ритмичный, он такой хорошо ритм чувствует. Он может быть не такой быстрый, но он такой тягучий игрок. И с неплохим броском. Вообще, они тогда, вот тогда у меня задняя линия была очень хорошая и передняя. У меня был Кравцов, Гуменюк, Швец, Подолян, это стрелки и пустозвонов.